Это папа, блин. Я попить хотел, папа меня постоянно вот это. Пошли давай. Вода, смотри. Да что-то ты сильно повернул. Нормально. Так крути педали. Ну куда мы плывем? Обратно что ли? Плыви на глубину. Да вот так вот поворачивай. Ты будешь поворачивать. Нет, куда? Я первый. Там лестница есть? Где лестница? Пусть без лестницы. Лестница дома. Нет, не по этой ручке не надо. Что залазь уже давай. Да подожди, неудобно. Да потяни. За что держаться? Наступи ему на руку. На пальцы наступи ему, быстрее будет лезть. Давай, прыгай. Нет. Да давай прыгай. Давай, он сейчас залезет. Да блин. Что моя кепка снята? Давай залазь, что ты? Не можешь? Жир, кинул. Давай. Что ты? Как дальше? Стой. Не стой. Наступила эту штуку. А давайте гребите, я хочу тоже в джакузи. Оставьте. Еще быстрее! Слезь от места. Вот сюда залезь. Вот сюда нельзя. слезь. Что ты не искупался? Ты же говоришь, что ты будешь купаться. Ну тут только один раз. Я сейчас прямо руль, пока. Аккуратно, ничего тебе не задавите, главное. Еще. Косо едешь. Теперь прямо. А что я? Тут ты косо повернул. Прикольно покатались.